Номер 8. Рабочее тело теплового двигателя, цикл совершает работу такую-то. Я так понимаю, это работа. Так, это Q холодильника. Так, ну, объясняем, что работа это то, что вы дали газу, а потом у него забрали. То есть вы дали газу 1000, забрали 100. Разница между ними то, что он успел поработать, сожрать, пропить, неважно. Если у него, так, мы ищем Q теплоты, да, то есть Q нагревателя. Q нагревателя получается это работа плюс Q холодильника. А что я тут набрал вам? Это Q холодильника. Вот так формула выглядит. Плюс Q холодильника. Вот она. Работа разница между тем, что мы дали, и тем, что забрали. То есть Q нагревателя минус Q холодильника. Тогда работает, тогда Q нагревателя это А плюс Q холодильника. Работа по условию 15 килоджоулей. Теплота холодильника это 75. Получается 8 с 90, 90 килоджоулей. Все, в килоджоулях будет 90 килоджоулей.